О! Всем привет, друзья! Что вы думали, я уже пропал? Нифига! Сегодня речь пойдет о холодильнике LG. Смотрите, интересная ситуация. Тут стоит линейный компрессор, да, уже современный. Я, в принципе, такие не часто ремонтирую, но как бы приходится. В общем, приезжаю на заявку, клиент объясняет вверх, в принципе, еще как-то охлаждает, да, кое-как, но очень слабо. А морозилка совсем не работает. Ну, я так потрогал, да, конденсатор, блин, вроде как горячий, знаете, думаю, вроде фреон есть, разбираю, ну, чтобы добраться к испарителю, ну, смотрю, типа не обмерзает. Думаю, как-то странно, но может реально просто фреона недостаточно. Принимаю я решение, говорю, тут утечка. Я его забираю, в мастерскую привожу, отрезал заправочный патрубок и высокую сторону, то есть подачу. Но когда я отрезал, да, патрубок сервисный, оттуда просто попшучало фреоном. При том, что холодильник был включен в розетку и работал. Это уже говорит о том, что он в себя не втягивает, не разгоняет по системе фреон, а держит просто в компрессоре. И я давай сразу начинаю проверять компрессор. Закрываю дедовским способом, закрываю пальцем. И что? Компрессор-то не качает наш линейный. Сейчас я вам все это покажу. Вот. Позвонил, значит, клиенту. Озвучил стоимость, предложил сделать обманку дешевле чуть-чуть и поставить инверторный мотор. Спустя пару часов слез вот, клиент все-таки согласился сделать этот линейный мотор, то есть поставить, не колхозить ничего, поставить новый линейный мотор сюда. Вот. И я, в общем, буду менять его. Скажу, что такой ремонт я делаю впервые. То есть буду менять компрессор линейный я первый раз. Посмотрите, вот его маркировка, кому будет полезно. В этот холодильник еще никто ни разу не лазил. Посмотрите, вот такой огромный. Сейчас я вам тут покажу. Вот. Сейчас вот испаритель. Вот, посмотрите. Такой тен внизу. Ну, тут ничего интересного. Тут ничего интересного. Давайте просто еще покажу. Потому что в комментариях кто-то мне писал, чтобы показывал инструкцию. Вот. С таким управлением. Показываю инструкцию. Вот, смотрите. Думаю, все видно. Ну и давайте же самое интересное. Давайте я включу его. Да елки-палки. Где тут провод? Так. Все, давайте ждать. Пока запускается, покажу вам. Вот у меня таких два есть. Стареньких. Вот вентилятор уже запустился. Ждем, пока запустится мотор. Вот, по чуть-чуть уже начал. Но сейчас не будем его нагружать, потому что вы сразу напишите, что он не набрал обороты, а ты уже его насилуешь. Сейчас пускай он разгонится. Вот. Наш линейный. Кстати, не понимаю вот этой фишки, типа он тихий. Хотя если по работе он как обычный мотор АЦЦ. Даже АЦЦ, мне кажется, тише работает. Ну ладно. Ну давайте.
Видите? Вот обычно я вот так вот держу, и он просто глох. Все. Вот это давление он там какое-то создал. Вот и все, заглох. И проходит вот сейчас там минутка, он опять заводится, опять начинает работать. Короче, друзья, видео следует. Я нашел такой линейный мотор тут в Одессе у одного хорошего человека. Поеду у него заберу, потом покажу, как буду ставить. В общем, привез я новый этот компрессор. Вот старый. Вот у нас новый. Перед установкой я его, конечно же, хочу подключить и проверить, работает ли он. Сейчас. Включил в розетку. Вентилятор у нас запустился. Оп. Пошла подача на компрессор. Звук у него, конечно. Вот это высокая сторона, это подача у нас. Вот это будет обратка. Ну, я так понимаю, когда все будет герметично, то он не будет так громко работать. Это вообще кошмар. Ну, давит он хорошо. Так. Ну все, значит, успешно буду ставить. Так. Значит, установила я его уже на место. Давайте будем теперь его устанавливать, припаивать все. Есть. Так, готово. Есть. Вот. Сразу скажу, что если паять, да, сами вот эти выходы с компрессора, они намного мягче, чем в обычном компрессоре.
Я вот что заметил, поэтому сильно усердствовать тут не нужно. Тут я запаял припоем с латуни. Как по мне, там все супер. Зашло. Вот. Ну, конечно, неудобно паять. В целом нормально. Сейчас еще фильтр нужно поставить. Так, давайте припаяем фильтр еще. Так, очень даже неплохо. Теперь нужно закинуть обратно эту насадку. Есть. Так. Есть. Оп, сейчас. Так, продолжаем. Супер. Да, это было громко. Так, запаялось? Отлично. Так, друзья, свакумировал я его. Заправлять я решил по весам. Вот, смотрите. 64 грамма получилось у меня 600-го фреона. Тут давление как будто бы большое, но я так понимаю, оно потом упадет. Вот. Ну все, заправил. Буду ждать, буду смотреть, как он заработает. А, да, еще пару слов. Для того, чтобы поставить вот этот мотор, видите, маркировка 102, вместо старого 88-го. Делать это можно, но, как мне подсказали, для этого вам нужно еще перепрошить плату управления этого холодильника. Мне это все сделали, подсказали, где это делается. Спасибо им большое. Дима мне подсказал с Одессы, где можно прошить эту плату. Вот. Все буду наблюдать. Друзья, наверное, прошло минут 40. В холодильнике у нас 15 градусов уже. В морозилке минус 5.
Сейчас я вам покажу давление, которое у нас образовалось. Смотрите. Вот. Ну, показывает как будто много. Как многовато. Но если потрогать обратку, то она просто теплая. Вообще не холодная. Похоже, что фреона достаточно и немного. Фильтр теплый. Ну вообще все классно работает, прям супер. Вот послушайте, как он звучит. Четко работает, ровно. Все супер. Все супер. Поэтому, кажется, все получилось. Вот. Видите? Лайнер. Делаем лайнер. Вот. Может лучше тут контур отрезать, как вы думаете? Да, я, конечно, шучу. Ничего не будем резать. Вот. Короче, по весам вполне нормально заправлять такую технику. Я как-то в группе в Телеграме увидел, кто-то сказал, лучше по весам заправлять. Вот я что-то тоже себе так подумал. Лучше по весам. Ну что, думаю, все. Тут дальше, в принципе, нечего показывать. Тут все ясно, все будет работать, думаю, как обычно, заправочный патрубок, да, я заглушу и запаяю, ну, чтобы все было красиво, без каких-либо там шредеров. Подписывайтесь на группу в Телеграме, это будет в описании под видео. Если вам непонятно что-то, в группе подскажут, как сделать. Вот мне тоже подсказали кое-что, и вам подскажут. Будем все вместе пробовать делать какие-то сложные холодильники, делиться советами или спрашивать. Ссылка на Telegram в описании. Все, всем пока.